Мой глухой, мой слепой, мой немой возвращались домой. И откуда они возвращались живым, не понять. И куда направлялись они, мертвецам наплевать. День отсвечивал передом, ночь развернулась кормой, а вокруг не ля-ля-то поля, заливные поля, где пшеница, впадая в гречиху, наводит тоску, где плывет Мандельштам, золотым плавником шевеля, саранча Джугашвили читает стихи колоску. Оттого и смотрящий в себя от рождения слеп. По наитию глух говорим, говорим, говорим. Белый свет, как блокадное масло, намазан на склеп. Я считаю до трех, накрывая поляну двоим. Остается один, мой не мой, и не твой, и не чей. Для кого он мычит, рукавом утирая слюну? Выключай диктофоны, спускай с поводков толмачей. Я придумал утюг, чтоб загладить чужую вину. Возвращались домой. Полнолуние круглый фистал, поджелудочный Симонов русским дождем морося. Этот низменный смысл на запах и слух прирастал. Или образный строй на глазах увеличивался.